Я развитие К1. Наверное, в первую очередь нужно отмечать то, какое противостояние между бойцами происходит и насколько они мотивированы, насколько они заряжены на то, чтобы добиться там результата. Вот это будет говорить о том, что у нас К1 развивается. И... Но ну, на мой взгляд, вот случай, да? Ну, на турнірі ми побачили багато запеклих боїв, да? але не побачили також деякі дуже цікаві протистояння. Очікували побачити, наприклад, реванш Сехіба Байрамова проти Вартура Дубаускаса. Чомусь цей бій не відбувся? Що, як ви вважаєте, що сталося? Ну, Мені здається, що. Что... Во-первых, наверное, здесь играет роль, допустим, менталитет бойца, да, то, как он думает, а как он мыслит. На мой взгляд, если, например, ну, я считаю, если я сказал слово, что я заберу этот пояс, я готовлюсь к реваншу, то, естественно, я бы выступил и попробовал забрать этот пояс. Но к большому, какому моему удивлению, скажу честно, тот же Сахи приходит на чемпионат, садится как зритель, и при этом ничего не объявляя, ничего не говоря. Но меня это немножко удивляет. И то же самое можно отметить там 81. А также мы ожидали реванш. Помните, бой вечера был между Анатолием Тарасенко и Павлом Пинзу. Тарасенко даже не проявил никакого интереса. И как бы... Да. Но мы видим, что нету противостояния, нету... Ребята не стараются как бы, завоевать пояс, там, идти там доказывать, что он лучший. Незаряженные ребята, абсолютно, абсолютно незаряженные. Слишком, Слишком... Ну, на мой взгляд, это не профессиональный бойцы. бойцы. Мы пытаемся, конечно, там придать статус им боя, чемпиона, профессионала и так далее. А, о о том, чтобы они думали о рекорде своем и так далее. Но, К сожалению, как бы такая картина. Ну, я думаю, что все таки у нас є надія ще інші бойці, які зараз приєдналися до наших турнірів, що мы зможемо бачити в наступному их. как бы новыми уже чемпионами, возможно, они будут ценовать этот титул. Будет... Да, я думаю, что, о, знаете, вот, профессиональный спортсмен уже не столько, наверное, не столько, наверное, зависит от того, от нас, а это сколько должен быть сам человек заряжен, у человека мотивации, у человека цели какие-то должны быть. Он себе, когда сам ставит их, он добивается. А, допустим, вот мы видим Максима Тработенко, за этот год он набрал 6 профессиональных боев. Два на нашем турнире и четыре за пределами наших турниров, там на питбуле и так далее. То есть он везде идет и положительный рекорд. За один год набрать шесть боев, я считаю, что это очень круто. И парень растет. И естественно, мы будем делать все для того, чтобы этот парень набирал их, эти бои, и развивался. Я думаю, что такие бойцы, как Максим Тропотенко, нам должны быть интересны. Ну и естественно, вот открытие наше. То, что 60 килограмм, там очень интересно, ярко выступил мой воспитанник Влад. И я думаю, что мы а будем какие... развивать их. Двичи, двичи, прямик нокаутом, да? Да, да, там 12 секунд бой продлился. И плюс, я думаю, что на этот год, на будущий год мы будем развивать, давать иностранцев под коляду Вадима. Дело в том, что, вот опять-таки, вот, отмечу тот факт, Вадим бьет бойцов там каких-то, да, там, допустим, тот же Илья боксировал с ними в летом, помнишь, mm -hmm. на турнире, mm -hmm. да, mm -hmm. да, и другие mm -hmm. бойцы, но ни Илья, ни другие бойцы как-то да, не заинтересовали в том, чтобы взять реванш, от, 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 отбоксировать, показать, что они могут что-то, так легко признавать свое поражение и жить дальше. Не знаю, для меня это просто сложно понять. Вот, честно, если мы считаем себя бойцами, если мы считаем себя профессиональными бойцами, то я думаю, что каждый из них должен быть замотивирован, даже если проиграл, забрать бой и идти от боя к бою, получить реванш, работать над тем, чтобы получить этот реванш в конце концов и забрать титул и так далее. Вот, допустим, Сахим свой пояс отдал, год носил его и взял, подарил, даже не попытался забрать. Ну вот мне интересно просто, почему так происходит? Побачимо вже в наступному році. Я сподіваюся, що хлопці звернуть увагу і покажуть всю свою майстерність вже на наших турнірах. Будемо сподіватися, але скоріше я настрою на те, щоб думати, що все-таки у нас з'являються нові імена і, допустим, ті фамілії, які я назвав. Артур Дубавскас, Максим Дроботенко, Да и вот у нас 60 килограмм Влад. Вот, может быть, эти бойцы будут как-то строить, выстраивать историю к А, кстати, у нас 81 тоже парень так неплохо проявил себя. Он был у нас прошлым чемпионом 2021 года. Вот, и опять стал чемпионом у нас. Помнишь, финальный бой на чемпионате у нас с Павликом mm, да, да. Иван э... Зелезняк, Железняк да. Да. очень интересный парень хотя там наверное есть над чем работать я думаю что Железняк интересно себя проявит но на будущий год у нас несколько турниров будем развиваться будем э... идти к целям во всяком случае я планирую провести несколько боев за титул чемпиона Европы там, за титул чемпиона Евразии так что я думаю, что будущий год будет более интересным. У нас команда обновилась, у нас новые люди пришли в федерацию. И люди, которые заинтересованы в развитии К1, этого прекрасного вида спорта, зрелищного вот, и динамичного. Поэтому я думаю, что у нас будущий год обещает быть очень интересным. И в ближайшее время мы объявим уже календарь на 2025 год. И точно он будет потужнейший, чем попередний. Обязково. А